Ну что ж, ребята, как некоторые могли из вас заметить, то что в прошлом видео, которое я снимал, где я, так сказать, исправлялся по очистке машины, слышал ваши советы, но, тем не менее, мы смогли с вами зафиксировать какой-то странный звук в двигателе. Звук этот слышен был как стук, и многие ребята думают, что это гидрокомпенсатор. На самом деле я тоже думаю об этом. Мало того, как я стал диагностировать звук он волнообразный. То есть он, во-первых, возникает на горячую, то есть машина именно на горячую начинает стучать. Второе, он волнообразный, то бишь идет наростами звук. И тишина потом опять. И тишина. Что же это может быть, я пока не знаю. Но я тоже думаю гидрокомпенсаторы, тем более, что у меня кое-что появилось на бортовом компьютере. А что именно, давайте посмотрим. А вот такая вот интересная надпись. Я точно сейчас не помню все вот эти коды ошибок, ну точнее названия. Но Oil Mangel, я насколько помню, что это что-то с маслом. Что это точно, я пока не знаю, но вот, тем не менее, появилась такая новая ошибка, я ее первый раз вижу. Скорее всего, это что-то вот, либо надо уже менять масло, либо еще что-то. И тут же нас сопровождает стук двигателя, так что я думаю, все это не случайно. И нас вот даже бортовой компьютер о чем-то сигнализирует. Я посмотрю дома точно, что это именно за ошибка. Я просто сейчас не помню все эти ошибки, там у меня есть список, прям перечень всех ошибок на бортовом компьютере, но просто не с собой. Так, пришел домой, сел за комп, и давайте посмотрим, что у нас тут вообще есть. Вот, сообщение бортового компьютера. Это у нас информационные функции. А вот сообщение об ошибках. Так, читаем. Блин. Что это у нас значит? Отсутствует масло в двигателе, уровень масла упал до критического значения. Немедленно заглушите двигатель. Блин, слушайте, а почему-то по щупу я как-то не видел особо, что его там критически мало. То ли я, блин, неправильно смотрел. Блин, да этот бортовой компьютер, он бесценный вообще абсолютно. Посмотрите. Оказывается, у меня поджорка масла есть, конечно. Но она прошла-то, блин, практически от замены до замены уже. Так что, в принципе, жор в пределах, скажем так, нормы. Вот что у нас стучит, ребята. В общем, буду менять масло. Не просто доливать, как вот тут пишут, а именно менять буду. Поменяю. Ну, в общем-то, об этом, естественно, все я сниму потом. Так что, главное, с проблемой мы так более-менее разобрались, потому что двигатель очень требовательный к маслу. Гидрокомпенсаторы, сами все понимаете, я думаю, и без меня. Так что, ребята... Не просто так двигатель стучит, оказывается. Тут, оказывается, все так в Opel довольно интересно сделано. Бортовой компьютер нам о чем-то говорит. Уже как минимум зацепка есть, что это может примерно быть за стук. Тем более он появился совсем недавно, буквально вот в прошлый раз, когда я прогревался. Потом я, значит, один раз ездил туда-сюда, что называется, прокатался. И тогда вот, когда я приехал на горячую, у меня двигатель стучал. И я уже тоже подозревал, что что-то такое может быть связано с маслом. Поэтому вот так вот. Так вот поживает Омега.